Белый стих понятно. Потуши траву. Пусть она маленько прогорит, потом это. Только не дыши на нее. Только не кури ее. Да сейчас чуть-чуть прогорит, а потом. Да, главное, чтобы до палатки не дошла. Кто у нас будет следующим стихотвором? Ну, я Есенина не знаю, но по радио часто рассказывали один стих, но я его запомнил. Не надо предыстории. Они все портят. Говори сразу, да. В общем, никогда ни о чем не жалейте. Поздно начали вы или рано ушли. Кто-то пусть гениально играет на флейте, но ведь музыку Он берет из вашей души. Никогда ни о чем не жалейте. Давай. Ни упущенных дней, ни бессонных ночей, лишь бы озеро вашей души не мутнелось, да надежды, как птицы, парили в душе. Никогда ни о чем не жалейте. Поздно начали вы или рано ушли. Кто-то пусть гениально играет на флейте, но еще гениально слушаем мы. Там еще, кажется, одна строчка. Надо еще, знаешь, что сказать? Феноменально, честно говоря. Но ведь музыку берет. Фамилия! Нет. Кто такой мужик? А кто, неизвестно, да? Это заставка на радио, проводную радиоточку. Видео, что ли? Это, кажется, директор. Да, я хорошо помашу. А, пошел. Все. Ну все. Стихотворение давай. Сколько десятилетий скрывал это ради вещания? Как зовут? Ильгиз.